أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Битве при Таифе. Подробности ее таковы. Попытка примирения. Повествуется, что в то время один из сподвижников отправился туда для переговоров, и жители Таифа гарантировали, что с ним ничего не случится, но когда он приблизился к крепости, они убили его, нарушив свое обещание. Несмотря на такое вероломство жителей Таифа, посланник Аллаха Мухаммад, мир ему и благословение Аллаха, не прекратил попыток примирения. Он, мир ему и благословение Аллаха, отправил к жителям Таифа Хазрата Ханзала ибн Рабия. Когда тот подошел к крепости и отправил послание о начале переговоров, некоторые из них вышли для разговора, и Хазрат Ханзала спросил, хотят ли они примирения. Вместо ответа они напали на Хазрата Ханзала и попытались затащить его в крепость. В связи с этим посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Кто освободит Ханзала и приведет его ко мне, тот получит награду и вознаграждение, равное тому, что дается всем нашим мужественным воинам, кем бы ни был спасший его». Тогда Хазрат Аббас быстро вышел вперед, освободил Ханзала из рук многобожников и привел его обратно. На обратном пути враги забросали их камнями с высоты крепости, но они не получили повреждений от ударов камнями. Как уже упоминалось в предыдущих проповедях, у жителей Таифа и племени Хувазин, и особенно у курайшитов из Мекки, были глубокие родственные и экономические связи, укрепленные брачными союзами. На основании этого Хазрат Абу Суфьян ибн Харб и Хазрат Мугира ибн Шойба вышли в крепость с целью примирения, но так и не добились успеха. Однако жители крепости попросили передать Мухаммаду, мир ему и благословение Аллаха, чтобы он не наносил ущерба их садам, ссылаясь на Всевышнего Аллаха и родственные узы, и чтобы их оставили в покое. Сами они не собирались соблюдать договор, но просили о милости. Уже упоминалось, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, по их просьбе отменил приказ об уничтожении их садов. Этот эпизод из жизнеописания посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, демонстрирует его непревзойденное великодушие и терпение, ведь осада длилась уже несколько дней. Это была бы военная стратегия, при которой перевес мог склониться в пользу мусульман, если бы был отдан приказ вырубить сады, но когда они сослались на Всевышнего Аллаха и попросили оказать им милость, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, принял их просьбу, согласившись, по-видимому, на значительную военную потерю.
В этот момент посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, также объявил, что любой раб, спустившийся с крепостной стены к мусульманам, будет освобожден. В результате 23 раба присоединились к мусульманам, что вызвало сильное недовольство жителей Таифа. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, освободил всех их и поручил по одному рабу на каждого мусульманина, возложив на них ответственность за их содержание. Он также дал наставление, чтобы рабов хорошо обучали религии. Спустя некоторое время, когда жители Таифа приняли ислам, они попросили посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, вернуть их рабов, но он отказал им. Некоторые из этих рабов оставили значительный след в истории ислама благодаря своей добродетели и богобоязненности. Среди них был Хазрат Абу Бакрах. Однажды Уайна ибн Хисн аль-Фазари попросил у посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, разрешения войти в крепость и призвать племя Бану Сакиф к исламу. Уайна ибн Хисн был известен как предводитель племени Бану Фазара во время битвы при Хандаке на стороне неверующих. После поражения неверующих в битве при Хандаке он планировал атаковать Медину, но посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, выйдя за пределы города, остановил его наступление и вынудил его отступить. Он принял ислам еще до победы над Меккой и был ее участником. Во время битвы при Хунайне и осады Таифа он также был среди мусульман. В период халифата Хазрата Абу Бакра, да будет доволен им Аллах, он присоединился к мятежникам-отступникам, присягнул лжепророку Тулейхе и сражался против войск ислама. После тяжелого поражения и пленения он был приведен к Хазрату Абу Бакру, выразил раскаяние, был прощен и вновь принял ислам, заявив, что раньше никогда не имел истинной веры. О нем писали как о человеке с тяжелым характером и суровым лицом, известном в воине и лидере своего племени. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, называл его Аль-Ахмак Аль-Мута, лидером, который глуп. Тем не менее, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, разрешил, и Уайна вошел в крепость. Вместо призыва к исламу он сказал людям из племени Бану Сакиф стойко держаться в крепости, утверждая, что положение мусульман становится хуже положения рабов. В одной из версий он добавил, чтобы они ни при каких обстоятельствах не покидали крепость и не поддавались влиянию. Когда Уайна вернулся к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, тот спросил, что он сказал им. Уайна ответил, что призывал их принять ислам, предупреждал о гиене огненной и указывал путь к раю. Однако Всевышний Аллах посредством откровения сообщил посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, что было сказано на самом деле, и он сказал: «Ты лжешь! Ты сказал им вот так», повторив все слова Уайны, сказанные им жителям Таифа. Услышав это, Уайна был поражен и сказал: «О посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, ты прав, я каюсь перед тобой и Всевышним Аллахом», хотя его вера все еще не была полной. Объявление о прекращении осады. Учитывая ситуацию с осадой, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, посоветовался с Хазратом Науфалом ибн Муавия ад-Дили, который сказал, что они похожи на лису, забравшуюся в свою нору.
Если стоять на месте, ее поймают, а если отпустить, она не сможет нанести ущерб и снова убежит в свою нору. Услышав это, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, решил прекратить осаду и объявил посредством Хазрата Умара, что на следующий день они вернутся. Похоже, что решение было принято не только на основе совета, но и по особому указанию или наитию от Всевышнего Аллаха, так как посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, прекратил осаду. Это был первый случай из военных походов посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, когда, по-видимому, важная и необходимая победа осталась незавершенной, и он вернулся обратно. Как бы ни комментировали или не записывали повествование об этом, история показывает, что в еще более сложных сражениях, в которых победа казалась невозможной, Всевышний Аллах наделял посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, необыкновенными победами и поддержкой. Примером этого была победа над племенем Бану Курайза и Хайбаром. Битва при Хунайне, произошедшая незадолго до этого, тоже не забыта. Некоторые мекканцы были уверены в поражении посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, при Хунайне, и одна группа даже присоединилась, чтобы насладиться его поражением. Но Всевышний Аллах превратил явное поражение в удивительную историческую победу. В Таифе скрывалось тоже разбитое войско, но посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, принял, по-видимому, решение и объявил о прекращении осады. Это яркий аспект его жизнеописания. Эта осада не была продиктована личной страстью, стремлением к добыче или завоеванию земель, но каждая его мысль, слово и действие подчинялись воле всезнающего и всеведущего Аллаха. Его жизнь была воплощением аята. «Скажи, воистину, молитва моя, и жертвы мои, и жизнь моя, и смерть моя для Аллаха, владыки миров». Во время осады Таифа произошло два события, ясно указывающих на то, что посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, было ниспослано указание от Всевышнего Аллаха прекратить осаду, и он немедленно объявил об этом. В этом контексте упоминается один сон посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Ибн Хишам написал, что во время осады Таифа посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал Хазрату Абу Бакру: «О, Абу Бакр, сегодня во сне я увидел, как мне в подарок принесли сосуд со сливочным маслом, а затем птица своим клювом опрокинула его». Хазрат Абу Бакр ответил: «По-моему, на этот раз ты не получишь от племени Сакиф того, что желаешь». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Я тоже думаю, что это пока невозможно». То есть одержать победу пока не представляется возможным. В другой версии упоминается Хавла бинт Хаким или Хуайла, жена Усмана ибн Мазауна, которая сказала посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха: «О посланник Аллаха, если Всевышний Аллах дарует тебе победу над Таифом, прошу даровать мне украшения Бадии бинт Гайлан или Фарии бинт Акиль, так как у них самые ценные украшения среди всех женщин из племени Сакиф».
Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, ответил: «О Хавла, а если мне не будет разрешено победить племя Сакиф, что тогда?» Хавла вышла и рассказала об этом Хазрату Умару, который пришел к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и сказал: «О посланник Аллаха, что говорит Хавла, утверждая, что ты сказал это?» Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, подтвердил: «Да, я сказал это». Хазрат Умар понял и спросил: «Значит, тебе пока не дано разрешение одержать победу над ними или продолжить войну?» Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, ответил: «Нет». Хазрат Умар предложил объявить отход, и посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, согласился. Хазрат Умар объявил об отходе. После этого некоторые выразили недовольство, спрашивая, как они могут возвратиться без победы, что, вероятно, было реакцией горячих юношей. Сначала они обратились к Хазрату Абу Бакру и Хазрату Умару с просьбой убедить посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, продолжить осаду до победы, но те отказались, сказав, что решение посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, всегда верно. Тогда эмоциональные юноши пришли к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и страстно сказали: «О посланник Аллаха, мы будем сражаться». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, ответил: «Хорошо, сражайтесь завтра утром». На следующий день они вышли на бой, но получили только ранения. Тогда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Иншаллах, мы вернемся завтра», указав, что в данный момент война бесполезна. Увидев изменения в их мнении, он улыбнулся. Потери неверующих и мусульман. В этой битве были убиты 3 неверующих, но подробности об их раненых или убитых отсутствуют, так как они оставались внутри крепости. Также точное число раненых мусульман неизвестно, хотя упоминаются некоторые раненые. Среди них Хазрат Абу Суфьян ибн Харб, которому стрела попала в глаз, и его глаз вытек. Он пришел к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, с глазом в руке и сказал: «О посланник Аллаха, мой глаз был пожертвован на пути Аллаха». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Если хочешь, я помолюсь, и твой глаз будет возвращен на место, а если не хочешь, тебе будет дарован рай». В другой версии говорится, что если он не хочет глаз, то в раю ему будет дарован айн, источник милости. По-арабски айн означает и глаз, и источник. Абу Суфьян сказал: «Мне дороже рай», и выбросил свой глаз. Этот Абу Суфьян, бывший ярым врагом ислама до победы над Меккой и командующим войсками неверующих в битве при Ухуде, после принятия ислама был в числе первых в жертвовании. Удивительно, что и второй его глаз был потерян в битве при Ярмуке. Другой сподвижник, сын Хазрата Абу Бакра, Абдуллах, получил тяжелое ранение, которое позже, в период халифата его отца, привело его к смерти. В этой битве погибли 12 сподвижников: Хазрат Саид ибн Ас, Хазрат Арфата ибн Джанаб, Хазрат Абдуллах ибн Аби Умайя, Хазрат Абдуллах ибн Амир, Хазрат Саиб ибн Харис и его брат Абдуллах ибн Харис, Хазрат Джалиха ибн Абдуллах, Хазрат Сабит ибн Джала, Хазрат Харид ибн Сахаль, Хазрат Мунзир ибн Абдуллах, Хазрат Раким ибн Сабит и Хазрат Абдуллах ибн Абу Бакр, умерший позднее, да будет доволен ими всеми Всевышний Аллах.
रज़ी अल्लाह अन्हो की खिलाफत के ज़माने में इसी ज़ख्म के नतीजे में उनकी वफ़ात हो गई। इस ग़ज़वे में 12 सहाबा शहीद हुए, जिनके अस्मा ये हैं: हज़रत सईद बिन आस, हज़रत उर्फ़ता बिन जन्नाब, हज़रत अब्दुल्ला बिन अबी उमैया, हज़रत अब्दुल्ला बिन आमिर, हज़रत साइब बिन हारिस और इनके भाई अब्दुल्ला बिन हारिस, हज़रत जुलैहा बिन अब्दुल्ला, हज़रत साबित बिन जज़ा, हज़रत हारिस बिन सहल, हज़रत मुंज़िर बिन अब्दुल्ला, हज़रत रुकैम С посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, в этой битве были две его благородные супруги, Хазрат Умми Сальма и Хазрат Зайнаб. Для них были установлены два шатра, между которыми он, мир ему и благословение Аллаха, совершал молитвы во время осады. Продолжительность осады. Сколько дней длилась осада Таифа, согласно разным повествованиям? Некоторые говорят более 10 ночей, Ибн Хишам упоминает 17 ночей, другие 20 дней, а некоторые более 20 ночей. В одной версии говорится об около 30 ночах, а в Сахих Муслим от Хазрата Анаса передано, что осада длилась 40 ночей. एक रिवायत में आता है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 30 के करीब रातें अहले ताइफ का मुहासरा किया। सही मुस्लिम में हज़रत अनस से रिवायत है, Возвращение из Таифа. Когда пришло время отхода, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, возвращаясь, сказал: «Аибуна, таибуна, абидуна, ли раббина, хамидуна». Мы возвращаемся, каемся, поклоняемся и восхваляем нашего владыку. Ему предложили проклянуть племя Бану Сакиф, но несмотря на то, что цель не была достигнута, он, мир ему и благословение Аллаха, проявил широту души и милосердия, сказав: «Аллахума ихди Сакифа ва атибихим муслимина». «О Аллах, наставь племя Сакиф и приведи их к исламу». Затем, усаживаясь верхом на коня для возвращения, он помолился: «Аллахума ихдихим вакфаина муанатахум». «О Аллах, наставь их и защити нас от их действий». Его истинная цель была в том, чтобы заблудшие создания обратились к своему Творцу. Всевышний Аллах принял эту молитву, и менее чем через год, в месяц Рамадан, в 9 году по хиджре, все жители Таифа приняли ислам. Хазрат обетованный реформатор также упомянул об этом, сказав: «Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, отправился в Таиф, город, жители которого изгнали его, забрасывая камнями. Он осадил его на некоторое время, но по совету некоторых о том, что не стоит тратить время на осаду одного города, когда уже была одержана победа почти над всем Аравийским полуостровом, он оставил осаду. Спустя некоторое время жители Таифа тоже приняли ислам. Раздача трофеев, добытых в битве при Хунайне. В повествованиях также упоминается о разделе трофеев, добытых в битве при Хунайне. 5 числа месяца Зуль-Каада посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, прибыл из Таифа в Джирану, где были собраны все пленные и имущество, добытое в качестве трофеев. По повелению посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, к пленным проявлялась столь высокая степень милосердия, что для них были возведены временные жилища, чтобы защитить их от зноя и стужи. Имущество трофеев включало 6000 рабов и рабынь, в некоторых повествованиях говорится о 8000, для которых было организовано жилье.
Это было не так, так как в наше время, когда во время войн разрушают дома, к примеру, как это делает Израиль, напротив, все они были обеспечены жильем. Помимо этого, в число военных трофеев входило 24 тысячи верблюдов, более 40 тысяч овец и коз, а также 4 тысячи укия, мера веса серебра, что составляет примерно 490 килограммов. Никогда прежде мусульманам не доставалось столь обильных военных трофеев. Даже в такой момент посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, проявлял высочайшую заботу о воспитании своих сподвижников, объявив перед разделом трофеев: «Кроме пятой части, предназначенной для меня, я не имею права на эту добычу, как и каждый из вас, и эта пятая часть в конечном итоге вернется к вам». Затем он добавил: «Если у кого-то из трофеев есть игла, нить или что-то еще меньшее, пусть вернет это. Избегайте злоупотреблением доверия, ибо в день суда оно станет для таких людей позором и пятном». Услышав это, один сподвижник принес в дар посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, моток веревки из верблюжьей шерсти, пояснив, что взял нить из трофеев для починки седла, а другой сподвижник, взявший иглу для своей жены, немедленно вернулся к ней, забрал иглу и вернул ее в общий фонд. Начав раздел трофеев, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, приступил к нему с намерением скрепить сердца, первыми одарив влиятельных арабских вождей, занимавших почетное положение в своих племенах, чтобы расположить их к себе. Он даровал одному из них 100 верблюдов, другому 50, помимо серебра и рабов. В одной из книг о жизнеописании посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, написано, что Абу Суфьяну ибн Харбу было даровано 100 верблюдов. Когда Абу Суфьян предстал перед посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и, увидев перед ним груду серебра, он воскликнул: «О посланник Аллаха! Вы стали самым богатым среди курайшитов». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, улыбнулся и повелел даровать Абу Суфьяну 40 укия серебра и 100 верблюдов. Абу Суфьян попросил одарить и его сына Язида, и посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, было угодно даровать ему тоже 40 укия серебра и 100 верблюдов. Этот Язид был сыном Абу Суфьяна. Стоит отметить, что известно в истории под тем же именем, но опороченный Язид был внуком Абу Суфьяна, сыном Хазрата Муавии. Абу Суфьян добавил: «О посланник Аллаха, одарите и моего второго сына Муавию». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, повелел даровать ему также 40 укия серебра и 100 верблюдов. На это Абу Суфьян сказал: «Да будут принесены в жертву мой отец и мать за вас. Вы наищедрейший. Я вел войны против вас, и вы оказались великим воином. Я заключил с вами мир, и вы оказались великим миротворцем. Да воздаст вам Аллах наилучшей наградой». Среди почитаемых и благородных мекканцев был и Хаким ибн Хизам, принявший ислам во время победы над Меккой. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, объявил, что всем, кто войдет в дом Хакима ибн Хизама, будет дарована безопасность. Хаким был племянником Хазрат Хадиджи, да будет доволен ею Аллах. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, даровал ему 100 верблюдов. Хаким сам повествует, что, попросив еще 100, получил их, и затем, попросив еще 100, вновь был одарен. Тогда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «О Хаким, это доброе и сладостное богатство. Благословение будет в нем для того, кто примет его с отрешенностью от страстей, но не будет благословения для того, кто возьмет его из жадности. Он подобен тому, кто ест, но не насыщается. Верхняя рука, то есть дающая, лучше нижней, то есть берущей». Эти наставления так повлияли на Хакима, что он сразу же сказал: «Клянусь тем, кто послал вас с истиной, после этого дня до конца своей жизни я не попрошу ничего у кого-либо».
बाद रवायात के मुताबिक उन्होंने वो 200 ऊँट जिनका सवाल किया था वो भी वापस कर दिए और फिर जिंदगी भर अपने इस ऐत पर कायम रहे। Согласно некоторым повествованиям, он вернул дарованные ему 200 верблюдов, которые были подарены ему по его просьбе, и на протяжении всей своей жизни сдержал слово, не принимая ничего, даже когда Хазрат Абу Бакр, да будет доволен им Аллах, предлагал ему дары в период своего халифата, а когда Хазрат Умар, да будет доволен им Аллах, призывал его принять часть трофеев, полученных в результате побед ислама, Хаким отказался, и Хазрат Умар, обратившись ко всем присутствующим, сказал: «Будьте свидетелями, я предлагал ему его долю, но он отказался». पर हज़रत उमर ने तमाम हाज़रीन से मुखातब होकर कहा कि लोगों गवाह रहना, मैंने उनका हक Среди тех, кто обрел благодать от щедрости и милости посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, был мекканский вождь Сафан ибн Умайя. आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बख्शिशों Именно у него посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, во время битвы при Хунайне взял на прокат доспехи и оружие, и Сафан, будучи еще многобожником, участвовал в той битве. Согласно некоторым повествованиям, он пришел с мыслью о том, чтобы, если представится случай, убить Мухаммада, мир ему и благословение Аллаха, или увидеть поражение его войска от врага, но в ходе сражения его сердце начало меняться. ज़ुबान दिल में सोच कर आया था कि काश हमें मोहम्मद Во время раздела трофеев посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, даровал ему 100 верблюдов, а согласно Сахих Муслим 300. В другой версии повествуется, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, проходя через долину, которая была полна скотом, верблюдами и овцами из числа трофеев, заметив изумление Сафана, спросил: «О Абу Вахб», такой была его кунья, «эта долина привела тебя в изумление?» Сафан ответил: «Да». जिसमें माले गनीमत के Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Весь этот скот твой, забери его». Сафан невольно воскликнул: «Я свидетельствую, что вы посланник Аллаха, ибо такую щедрость способен проявить лишь пророк». ये सफ़वान की कुनियत थी। इस घाटी ने तो ये तजुर्बे में डाल दिए। В другой версии Сафан бин Амайя сам повествует: «Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, непрестанно даровал мне трофеи Хунайна, и в итоге тот, кого я прежде считал самым ненавистным из творений, стал для меня самым любимым». एक दूसरी रिवायत के मुताबिक Таким образом, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, одаривал различных арабских вождей, и их было более 50. हुनैन के माले गनीमत देते रहे, जिसका Затем он повелел Хазрату Зайду ибн Сабиту созвать остальных и распределил среди них остальные трофеи. Каждому досталось по 4 верблюда или 40 овец. Таким образом, он полностью разделил наибольшую часть трофеев среди людей. अता फरमाते रहे। उन सब की तादाद 50 से ज़ायद बयान की गई है। इसके अलावा इसके बाद जो हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत ज़ैद बिन साबित को बाकी लोगों को बुलाने का इरशाद फरमाया और इनमें माले गनीमत तकसीम फरमाया। हर एक के हिस्से में 4 ऊँट या 40 बकरियाँ आईं और यूँ आपने वो माले गनीमत Этот аспект жизнеописания посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, заслуживает глубокого размышления. Противники объявили его и его войны в том, что мусульмане, будучи бедными и лишенными богатств, начали войны ради наживы. Если бы в этом была хоть малая доля правды, раздел трофеев после битвы при Хунайне происходил бы иначе, но мы видим, что значительная часть была отдана для примирения сердец чужих людей, вождей курайшитов, а по некоторым данным, даже весь скот был распределен среди других, несмотря на любые соображения. Этот мир увидел, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, не оставил ничего для себя, и согласно некоторым повествованиям, о которых будет рассказано далее, не дал ничего из этих трофеев даже своим преданным ансарам из Медины. Объясняя мудрость дарования трофеев курайшитам, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Я одариваю курайшитов, чтобы скрепить их сердца, ибо они только недавно оставили жизнь невежества, джахилии, и их вера еще не окрепла». В другой версии, приведенной в Бухари, он сказал: «Курайшиты еще недавно покинули время джахилии, и, постигшее их бедствие, я же хочу возместить им ущерб и примирить их сердца». Эта мудрая политика распределения трофеев и даров принесла благословенные плоды.
Те, кто жаждал его крови, стали считать его самым почитаемым и любимым во всем мире. Те, кто ранее рисковал жизнью, чтобы уничтожить ислам, теперь были готовы пожертвовать собой ради него и ислама, и многие из них достигли статуса шахидов, мучеников в последующих битвах, доказав чистоту и искренность своей веры. Обвинение лицемеров относительно раздачи трофеев. Однако в то время некоторые лицемеры, возмущенные разделом трофеев, проявили дерзость и неуважение, обвиняя посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Упаси нас, Аллах, от этого, в том, что он не руководствовался справедливостью и волей Всевышнего Аллаха. Когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, услышал это, его лицо покраснело, и он сказал: «Если ни Аллах, ни его посланник не руководствуются справедливостью, то кто же тогда будет справедлив?» Затем он добавил: «Да помилует Аллах моего брата Мусу, мир ему, которому довелось претерпеть еще большие страдания, и он проявил терпение». Точно так же другой человек по имени Зуль-Хувайсара, встав пред посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «О Мухаммад, мир ему и благословение Аллаха, я видел, что ты сделал сегодня». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, спросил: «Что же ты видел?» Тот ответил: «Я видел, что ты не действовал справедливо». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Горе тебе! Если не я, то кто же тогда руководствуется справедливостью?» Услышав это, Хазрат Умар и Хазрат Халид ибн Валид встали и сказали: «Если позволите, мы отрубим ему голову». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, ответил: «Нет, возможно, он совершает намаз». Хотя это и не было точно известно, но даже при предположении, что он мог молиться, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Как могу я повелеть казнить его?» Хазрат Халид спросил: «Неужели молящийся может сказать то, что отсутствует в его сердце?» Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, ответил: «О Халид, мне не дано повеление разрывать сердца людей, чтобы заглянуть в них». Он также сказал: «Этот человек и его сотоварищи будут читать Коран, но он не проникнет глубже их горла. Их вера поверхностна, и они покинут религию, подобно тому, как стрела проходит сквозь добычу, не оставляя следов крови. Вы будете читать свои намазы и посты ничтожными по сравнению с их долгими и регулярными молитвами и суровым соблюдением поста». Это явление мы видим сегодня среди многих мусульман, особенно среди тех, кто именует себя учеными. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, пророчествовал об этом заранее. Комментаторы сообщают, что этот человек стал одним из основателей секты хариджитов, которая появилась во времена Хазрата Али, да будет доволен им Аллах, и против которой он вел джихад. Все, о чем пророчествовал посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, об этих людях сбылось. Хазрат обетованный реформатор сказал: «Человек по имени Зуль-Хувайсара пришел к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и сказал: «О Мухаммад, мир ему и благословение Аллаха, я видел, что ты сделал сегодня». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, спросил: «Что ты видел?» Он ответил: «Я видел, что ты поступил несправедливо. Упаси нас, Аллах». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Горе тебе! Если я не действую справедливо, то кто же тогда будет справедлив в этом мире?» Сподвижники, охваченные гневом, встали, и когда этот человек покинул мечеть, некоторые сказали: «О посланник Аллаха, этот человек заслуживает смерти, позволите вы нам казнить его?» Пусть этот пример посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, увидят те, которые сегодня выступают якобы в защиту от богохульства против посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха.
Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, ответил: «Если он соблюдает наши законы, как мы можем казнить его?» Сподвижники сказали: «О посланник Аллаха, человек может поступать внешне одним образом, а в сердце иметь другое. Не заслуживает ли такой человек наказания?» Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, ответил: «Всевышний Аллах не повелел мне судить людей по их внутренним помыслам, мне велено судить по их внешним действиям». Затем он сказал: «Этот человек и его сотоварищи однажды восстанут против ислама». कि मैं लोगों से उनके दिलों के ख्यालात के मुताबिक मामला करूं, मुझे तो ये हुक्म दिया गया है कि मैं लोगों से उनके ज़ाहिर के मुताबिक मामला करूं। फिर आपने फरमाया Да, я не наказываю его сейчас, но если они восстанут, то они получат свое. Во времена Хазрата Али, да будет доволен им Аллах, этот человек и его племя стали вождями мятежников, известных как хариджиты, и до сих пор сохранили эту репутацию. Об остальном, иншаллах, я расскажу в следующий раз. हज़रत अली से बगावत की और खवारिज के नाम से आज तक मशहूर है। बाकी इंशाअल्लाह ताला आइंदा। الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر